Добрый день всем зрителям и зрительницам. Сегодня будем мы менять редуктор. Вышел со строя редуктор. Для этого нам необходимо ее будет разбирать пополам, снимать. Хотя и моторы менять то же самое приходится. Ну, начнем по редуктору. Редуктора, там планетарная система, они не разборные. Разборные, вернее, ну, заменять. У нас новый есть, мы ставим на новый. Вышел со строя редуктор. Я покажу, как его попроще поменять. Ничего сложного нету. Ну, для начала, в первую очередь, необходимо нам снять вот эту крыльчатку. Сам активатор. Потому что без снятия все равно у нас редуктор не снимется потом. В первую очередь выкручивается здесь такой конусный болтик специальный. Это хорошо, когда он есть хорошо выкручивается, а иногда приходится высверливать, потому что обычно здесь заржавеет и очень тяжело их выкручивать. Но в данном случае у нас она машинка еще более-менее новая и хорошо. А если тяжело, то приходится даже иногда высверливать, хотя нарушается активатор. В общем, выкручиваем мы. Сначала снимаем болтик вот. Вот. А чтобы снять активатор, да, надо маленькое приспособление, любые там, с электрода или что, с загибами, с такими загибами, потому что так его вручную его не снимешь, он на четырехграннике стоит. И приходится вставлять как подковырки. Можно там еще отвертка, ну вот это самое попроще, там с любого электрода какие-то загибы. И такими движениями потихонечку, все, активатор мы сняли. Но еще раз повторяю, что очень бывает иногда, когда старые машинки тут закисают, и до такой степени нам редуктор уже не нужен будет, но все равно аккуратно высверливать, чтобы не нарушить сам активатор. Все, это у нас дело сделано. А теперь, чтобы рассоединить ее пополам, в первую очередь снимаем поводки, потому что они будут, вот эта соединительная часть, она корпус двух частей. И она по-любому надо снимать, чтобы был доступ хоть до двигателя, хоть до, ну, она неудобна, хоть до редуктора. Но вначале надо поводки, вот это тросик, который идет на центрофугу, на тормоз центрофуги. Его потихонечку можно рассоединять здесь, но аккуратненько вот снимается он в паз специальный заход. И все, можно снять, чтобы нагрузки не было никак. Второй момент. Снимаем тоже, или поводочек можно, ну я попроще, все равно мы ревизию будем делать клапан. Это клапан слива воды. С бака, с центрофуги. И вот тоже соединяем, чтобы он нам не мешался. Все, на данный момент. Теперь ложим машинку, она здесь соединена на саморезах. Откручиваем потихонечку саморез. Тоже иногда бывает, хоть она вроде бы и пластмасса, но закисает до такой степени, что их невозможно выкрутить. Но это уже дело техники. ВДшкой можно ее обрабатывать. Также болтики есть с той стороны. Передней части корпуса. Вот тоже на 3 саморезах. Их тоже. И у нас будет корпус уже поддаваться рассоединению. Но для того, чтобы еще полностью... Сейчас я покажу с той стороны. Сейчас на место этот. Все, 2 части мы рассоединили. Аккуратненько по новой. Когда будем рассоединять, нам будет мешать вот этот соединительная, сам отжимная этот бачок и электродвигатель.
чтобы разобрать его, это нам полностью разбирать. Но я делаю по-другому. Берем, чтобы двигатель был на свободном движении. Ну, просто его амортизатор, откручиваем амортизатор, а потом будем ставить их на место. И наш двигатель освободится. Это с центрофуги. Он будет мешать нам. Он на 3 болтиках. Здесь направляющие есть специальные на амортизаторах. Потом также она на место оно все и станет при сборке в обратном порядке, когда будет. Вот это основная причина. Самое главное это активатор, что я показывал, снять, потому что если не получается его снять, только высверлить приходится, потому что бесполезно редуктор менять. Он не снимется без крыльчатки. И теперь можно аккуратненько и в этот снимаем ремень от электродвигателя вот на саму стиралку. Вот мы снимаем, она хорошо так удобно. А без рассоединения там к нему доступ очень тяжелый. Теперь у нас оно свободно. Сторону немножко двигаем, чтобы удобно было. Вот это сам редуктор. Вот у нас он вышел со строя. Чтобы его снять, тоже необходимо попробовать снять сейчас саму шкиву сам направляющий. Тут ключик на 13 ключ. Ага. Здесь гаечка на самоконтришая, но обычно они хорошо раскручиваются. Также точно туда и доступ есть, если менять электродвигатель, попроще так делать, тоже раскручивается, это если на стиральную машинку. Ну а по центрофуге там немножко по-другому надо. Там рассоединять на специальные муфты. Это уже другая тема будет. Мы освободили гаечку. Снимаем шкив, чтобы он не мешал доступу к болтам крепления самого редуктора. И откручиваем здесь на 4 тоже саморезы такие покрупнее, только помощнее. Здесь метки можно наставить, разницы нету, в каком оно положении будет устанавливаться. Она центрованная. Вот у нас редуктор полностью вышел. Все, редуктор у нас не рабочий, плохой, все. Теперь будем производить сборку в обратном порядке. Посадочные места здесь хорошие. Резиночка здесь новая, все можно по идее ее ставить и без герметика, но я все время ставлю для страховки, чтобы не было подтекания воды. Внутри там само собой сальник, тут всегда обычно хорошо. А это просмазать герметиком. Сейчас я просмажу. Это для страховки. Хотя, если тут нигде нарушений нету,
оно будет и так держать. Ну, для страховки не помешает. Любой герметик какой есть под руками. Здесь тоже шкив снимем, потому что чтобы он не мешался. Здесь плотненько немножко, конечно. Еще раз же повторю, что значения нету, в какое положение ставить, оно центрованное, тут разницы нету. И теперь снова на место устанавливаем. На 4 болтиках саморезами. Стараться, чтобы они наперекос не шли, а так оно чувствуется, как по резьбе. И равномерно обтягиваем крест-накрест, желательно потихонечку. Так, что здесь еще один болтик. Я установил. И аккуратненько обтягиваем. Сильно не надо, чтобы резьбу не сорвать, а так чувствовать в пределах нормы. Установим шкив на место. Можно гаечки прогнать, попробовать. Хотя здесь гаечка сама контрящая, ну, поставим гровер был, значит мы поставим ее.
Вот основная работа у нас выполнена. Теперь примерно ставим на место. И можно шкив просто накинуть. Потом, а то его неудобно будет устанавливать. Сначала так вообще. Пока все у нас. Теперь нам главная задача снова то, что мы с центрофугой двигателя амортизатора вот эти раскручиваем. Теперь все на место. Здесь вот на них специально есть пазы. Она так по месту станет. Как она была, так мы устанавливаем. Вот они. Не очень удобно, но будем стараться. Так, второй вариант уже, когда их снимать, вот это вот здесь соединение с бачки этот, самого отжима. И это полностью разбирать надо. Это вверх, в общем, намного тяжелее, сложнее. Но разбирать и смысла нет. Вот они, вот эти штопорные, эти направляющие, они выходят, это надо попадать обязательно. Но они по-другому не станут, но все равно. Это уже в пределах нормы обтягивать, здесь нагрузки нету, но сильно усердствовать не надо, потому что резьбу сорвешь, это все будет намного хуже. Еще момент есть этот. Вот стоит здесь это для перекачки. Тоже иногда его перебирают, а на двух болтиках крепится. Часто попадает туда посторонние предметы. Ничего страшного нет. Тут уже два болта отсюда откручивается, вытягивают, ревизию сделали. И можно по новой. Часто туда попадают посторонние предметы. И помпа сама плохо качает. Все. Достаем вот эти наши поводочки. Все, ну теперь стараемся на посадочные места, как есть, оно так и ставим, вот, чтобы было соединительно. И желательно шкив вот накинуть на этот. Шкив на место у нас стал. Теперь будем совмещать. Можно двигатель попустить, чтобы шкив помялся. А потом будем натягивать. Это натяжка ремня для стирки. Для двигателя. Сила на свои посадочные места.
Аккуратненько переворачиваем. И снова этими саморезами тоже стараться резьбу не нарушать, потому что другого соединения у нас не получится. Основная насборка сделана. Теперь вот. Так, ремень на месте. И мы опускали немножко повыше. Попробуем натяжку делать. Она здесь и сильно большую натяжку, она чувствуется как провисший ремень. И снова затягиваем вот эти болтики крепления самого двигателя. Нижняя часть у нас еще раз поподтягиваем немножечко. На этом у нас замена редуктора произошла. Можно проверить вращение, как он работает. Все, реверс есть, он в обратную сторону. Ну все, в основном сборка. Теперь это устанавливаем же таким образом назад активатор. Вот эту шайбочку ставим. Здесь посторонних вроде бы нету предметов. И также на место ставим на квадратик. Есть лицевые разного образца. Так что тут разницы нет. Все, активатор у нас на месте. Теперь его
Здесь у нас выполнена основная работа. Теперь на место устанавливаем, как было у нас регулировку здесь не надо делать, потому что у нас мы ничего не нарушали, просто снимали и все. Это клапан, ну попротирать, чтобы посторонних тоже не было, потому что от него зависит, если он не будет плотно держать вот это здесь, то что на самотек будет выходить, а будет, когда бачок полный, и если клапан здесь не держит, или бывает попадает что-нибудь, вода, часть воды уравнивается с центрофугой, хотя центрофуга не работает. А если клапан работает хорошо, это менять просто надо, если бывает, что какие-то там заковырки или вообще порваты, тогда менять надо обязательно, потому что будет наполняться бачок постоянно в этом, в центрофуге, в отделе центрофуга. Тоже аккуратненько придерживать немножечко и затягиваем. Все, здесь оставим. Здесь также в обратном положении смотрим, как у нас было. Во втором тоже вставляем паз и это тормоз. Проверяем его. Вот открытый, закрытый он должен вращаться. Открывается, вот, притормаживает центрофугу. И все, ну здесь бывает можно регулировку делать, чтобы посильнее. Тросик играет как тормоз, когда при отключении центрофуги, чтобы она не вибрировала и притормаживала, медленное торможение. И здесь еще есть микровыключатель внутри, так что если крышка будет открыта, вы это центрофугу не включите, только при закрытой крышке. Иногда бывает тоже здесь причина, но это совсем другое будет. Все, на этом у нас урок закончен. Так что ничего страшного нету, но аккуратно надо.